Ну, чуть дальше прыгай, а то тут забрызгаешь людей. Еще утро, хорошо, людей мало, да? Камилочка спит. А? Попрыгушка. Короленочка пришла в детскую комнату и рисует. Ну, сейчас я тебе тут... И детки тут рисуют все. Как мальчика называется? Сейчас я сяду, рисую. Рисуй, рисуй. Разукрашу. Я устала. Да я здесь, ну что ж ты боишься? Сейчас я сяду с тобой. Я сейчас ножку. Что? Девочки тут нарисовали. А мама как зовут? Рисуночка. Что ты там рисуешь, Каролин? Буду рисовать. Мальчишки тут будут шахматы играть. Что ж тут королёвся намалевала? Красоту неописью ему сделала, да? Бабушка посмотрит, что там еще. Нет? Ну что, пойдем потом с Камилочкой придешь сюда, да? А вон до синей нет песочка. Сейчас катай. А ты ножками, да? Завтрак не успел покушать или поймала, покушал, тут уже готовится еда.
Ну, скалолазы. Только не упади. Молодец. Скатывайтесь. В игровую пойдете? Не, не горячая. Ты ж мокренькая. Вот она как прямо идет. Каролин, давай. На батут пойдете? Да. Ну скатывайся. Она не горячая, Королюсь. Беги. Идите на батут. Мама! А мне мама! Василиса я! Опять пришли порисовать. Порисуй еще. Ты без Камилочки была, да? Естественно. А теперь с Камилочкой. Сколько времени осталось? По расчетам он приземлится в 3:42. Это глупо. Считай подушечки. 6 подушек. А, ну хорошо, посчитай. 2, 3, 4, 5, 6. А даже ж ты еще раз повторяешь. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Понятно. Что там, макароны, да. Плавать? Папа. Губка Боб тут моднячий. А это кто рядом? Да, его друг. А его друг? Ну что, пошли снова купаться? Порисовали немножко? Нет, я на батуте хотела. Королюся, ты Камилочку катаешь? Ай, торпеды две столкнулись, мальчик с девочкой. Сильно стукнулись головой, не? Ложись в другую сторону, пусть она тебе катит. Давай, Каролин. И вот я тебя окуну. Не окунет. Ложись ровно, Камил. Ты катала Камилочку, да, Королюсь? А мы сначала? Не. Все. Все. Теперь ты катай Королюсю. Не, она не будет. Не будет, не будет, ложись. Она тебе не будет окунать. Такой костюм. О, не знаю, какая это нация. Турки. Как они, бедные, в такой жаре ходят. Ну, понятно, что купальные. Вон в воде сидят. В купальных костюмах, таких шапочках.